Из предложенных ко второму чтению бюджета двух с лишним десятков поправок значительная часть касается социальной сферы. Так, 50 миллионов рублей предлагается выделить на дистанционное обучение детей-инвалидов. Это очень удобная форма образования для ребят, имеющих серьезные проблемы со здоровьем. На приобретение жилья для ветеранов Великой Отечественной войны к крайне утвержденной сумме планируется добавить еще 160 миллионов. Это как раз та категория ветеранов, которые не стали на очередь до 2005 года. Это так называемая в народе вторая волна, вторая очередь и реализация федерального указа президента на территории Волгоградской области. Значительно будут увеличены сигнования на сферу здравоохранения. В частности, выделяются средства на оказание высокотехнологичной медицинской помощи, на обеспечение детей бесплатными лекарствами, на капремонт и больниц. 6 миллионов рублей предполагается направить в станции переливания крови для изготовления тромбоцитарной массы. Это очень дорогостоящая процедура, необходимая больным с онкологией. Что же касается физкультуры и спорта, то иначе как прорывом депутаты, предложенные согласованные с администрацией поправки, не называют. Впервые нам удалось заложить деньги на разработку проектно-сметной документации Центра гандбола. А к нему пристройка художественной гимнастики, Ирина Винер помогла. А будет строиться э, грибная база практически заново. Максимополев, наш олимпийский чемпион. Будет реконструироваться легкоатлетический манеж. Я уже не говорю о том, что вот благодаря спонсорам будет сдаваться скоро центр водных видов спорта. То есть прорыв, и это здорово. Депутаты особо подчеркивают, что все предложения по увеличению финансирования социальной сферы медицины, физкультуры и спорта согласованы. А это означает, что регион постепенно начинает выходить из кризиса. Рассмотрение поправок в бюджет состоится 1 июля на заседании областной думы. Елена Лыкова, Светлана Рикбарова, Андрей Волков, телекомпания Ахтуба.